Всем привет, канал Мастерская 404 и маленькое быстрое видео про то, как устранить скрип приборной панели. Всех бесит этот скрип, и его источник найти крайне сложно, но я, по крайней мере, искал очень-очень долго. А оказались вот эти вот защелочки. Они, естественно, со временем прослабляются и начинают скрипеть. Я протянул все винтики, скрип не устранил. В итоге была взята скрепка, засунута и загнуто. Вот так. И все. Больше не скрипит. Тишина. Ну и остались, конечно, другие сверчки. Но как их устранить, я пока не знаю. Будем пытаться.